Макаров Маша не отец, Лазарев может признать отцовство над дочерью Кудрявцевой. Дети Леры и Сергея имеют подозрительные сходства, что не может быть простой случайностью, а исполнитель может решиться на официальное заявление по поводу своей кровиночки. Несмотря на то, что Лера Кудрявцева предпочитает держать свою личную жизнь вне досягаемости для назойливых СМИ и журналистов, она активно ведет социальную сеть, в которой периодически показывает фото своего супруга и маленькой дочери Маши, на которую и стоит обратить особое внимание. Дело в том, что чем старше становится Машенька, тем большее сходство она имеет с сыном Лазарева. Причем схожи дети настолько, будто они родные брат и сестра. Глубоко посаженные глаза с синеватым оттенком, нос пяточком, тонкие губы и выразительный взгляд, и это только внешние показатели. В сети даже поговаривают о том, что Лазарев может признать отцовство над дочерью Кудрявцевой, потому как Макаров малышке совсем не родной. Несмотря на то, что Лера уже долгое время замужем за Игорем Макаровым, общественность все еще не перестает обсуждать ее затяжной роман с Лазаревым. И правда, довольно-таки сложно поверить в то, что влюбленные, которые с таким трудом пережили потерю общего ребенка, так легко могут остаться друзьями. Более чем вероятно, что в порыве вновь нахлынувших чувств между звездами произошла мимолетная связь, в результате которой и родилась Машенька. Сама же Кудрявцева неизменно твердит о том, что дочь – копия ее благоверного, а если ее спрашивают о схожести с сыном Сергея, она тут же удаляет комментарии и блокирует ее любопытных. В последнее время Лера с Игорем лишь создают видимость счастливой семьи, ведь Макарова глупым назвать крайне сложно. И он, несомненно, видит то, насколько его дочурка похожа на бывшего любовника жены. Стоит вернуться к вопросу с отцовством Лазарева. Если он действительно является родителем Машеньки, более чем вероятно, что он наконец соберется с силами и сделает официальное заявление по поводу того, что готов признать родственную связь с ребенком и подарить своему сыну еще одну сестренку.